Свист, один просвистел, удар, другой удар. И потом третий где-то глухо, по-моему, уже не помню точно, не это самое. А что оно было? Жена в окно смотрит, а я за ноги оттягиваю, чтобы не липануло. Оно сразу рук подкрывалось при первом ударе. Ну, где было три, просто деформировало стойки, там трещины на балконе. А так, ну, все целое, а просто на балконе. Ну, там рама, она хоть и это самое, но она уже как, ну, пластиковая, но